Добрый вечер. Сегодня 28 июня 2020 год. Новосибирская область. Мы находимся в 25 километрах от города Новосибирск. Общество «Жемчужина». Дачный участок. Вот обозреваю, что у нас после ураганного ветра. Петунии сохранились, корзинки попрятали немножко. Ветер был юго-западный. Спрятала их в корзиночке за дом. Вот. Высокие там вот разметала, упали. Хотя были подвязаны, но все порвало. Порвали все эти наши укрепления. Розочки выстояли. Вот они, бутончики распустились. Вчера было 31, а сегодня вот к вечеру очень похолодало. Ураганный ветер с утра и до 8 вечера. Целый день не было. Отключали электроэнергию. Так, ну, смородине, конечно, выстояла. Она умничка. Ягодки сохранились. Но, правда, кое-что все же осыпались вот там на земле. Так. Здесь тоже все сохранилось, слава богу. А там у протоки, вот протока, там посажены кабачки. И вот один кабачок. Дочь пошла поливать и говорит: мама, ты что, не поливала? Я говорю: нет, я утром поливала. Посмотрели, а его срезало ветром. И были уже завязи. Ну так вроде бы клематис сорвала. Был подвязан на веревочках и тоже упал от ветра, от сильного. Подняли, подвязали. Все петуньки, в общем, корзинки как могли прятали. Цветник сохранился. Тоже вот красивые розочки. Они немножко подмерзли зимой. Были без укрытия, но красивые-красивые. Нежно-розовые. Очень красивые. Еще другие еще пока не распустились кусты. Здесь тоже петуньки прятали за девичий виноград. Вот они, все корзинки, чтобы их не поломало. Такую красоту. Но остальное вроде бы все нормально. Там капуста выстояла. Была посеяна на сорнячках. Семена долго не могли проклюнуться, видно, упали. И вот сейчас набирают только силу свою. Но вот цветная покрупнее. Сегодня собирали Викторию. Собрали. Сколько? Наверное, 1,5 ведра. И кушали вчера. Так, здесь все сохранилось. Все сохранилось. Вот. Гортензия тоже немножко. Там некоторые ветки упали, а так она вот набирает шапки. Пока зеленая, потом будет белая. Здесь тоже уже выпрямились. Были, завалились немножко вон там с той стороны. Вот лилия распустилась красивая. Вот тоже петунька здесь и клематис. Клематис прошлого года. И вот он первый год начинает цвести. Еще маленький. Так, а здесь вот лилии. Они вот-вот на днях распустятся. Тоже расцветут. Будет красиво. Все лилейники.
и лилии. Вот они, красивые. Будут, набирают цвет. Тут спрятали помидоры подкормное. Уже были под открытым небом. Открывали, а сегодня их спрятали, иначе бы все переломалось. Так что вот такие вот он. Красавцы. Вот клематис субани. Он тоже немножко наклонился, но было совсем, его сорвал. Подвязывали, веревочки порвались. И снова его подвязали. Но слава богу, он сохранился. Не поломался. Картошку разметала. Кое-что поднялось. А там в середине уже упало. Уже цветет вторую неделю. Большая. Была посажена с хорошими ростками. Здесь тоже клематис сиреневый. Пока еще не цветет. Внизу хотьма. Или мальва мускусная, или невеста. Кто как ее называет. Здесь кустарничек рос. Тоже еще пока не расцвел. А это тоже белый клематис. Он уже цветает на солнышке. Потому что... А там наша птичка чирикает. Живет вместе с нами. Никуда не уходит. Разговариваем с ней. Думаем, что где-то, наверное, гнездо. С утра и до самого позднего вечера сейчас сидит и чирикает. Никак не уходит, не улетает. И вот тоже петуньки вот на подставочке цветут. Вот они тоже выдержали натиск ураганного ветра. Вот тоже розочка красивая. Где она спряталась? Вот она. Оранжево-желтая. Бутончик тоже будет красивый. И там бутончики. В общем, скоро будет красота. Так, доброй ночи. Всем хорошей погоды и хорошего урожая.